Всего от 399 рублей в месяц. 8 800 100 0800. Условия указаны на сайте rt.ru. Внимание! Меняем. Лиц, квартиры, дома, гаражи новосибирцы будут платить, исходя из кадастровой стоимости недвижимости, максимально приближенной к рыночной. Такой законопроект сегодня утром одобрили на заседании областного правительства. Суммы налога в итоге должны вырасти. Нихуя себе, блядь. Ёб твою мать, блядь! Я хуею, блядь. Вот это я кадр заснял. Дебил, блядь! Хорошего нет. На нахуй. Ух ты, ёбаный ты в рот. Да чел меня захотел обогнать, короче, и, блядь... А территориально примерно... Стой, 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 мы в аварии. Идиоты. Хачи-трюкачи ебаные. Поверните направо. Будьте внимательны, впереди полоса движения пассажирского транспорта.
Блять, ты кто? Ёбаный, блять. Супаный. No. Охуеть. Ебучий случай. А можно как-то пройти?